Это бюджет роста для реформы ДСНС. Перш за все, заработная платня будет увеличена, как вы видите, на 80% практически, и 600 миллионов для новой техники. Это бюджет очень прогрессивный для службы ДСНС. Для миграционной службы и для сервисных центров это бюджеты роста. Миграционная служба будет выполнять ключевую задачу следующего года, это обеспечение выдачи карточек ID индивидуальных карточек, которые будут на смену паспортам, которые будут очень удобны для каждого человека, где будет электронная подпись, где будут все его данные. И по этим паспортам мы чуть-чуть позже объявим. Будет э, в некоторые страны без визы и въезд, без всякого иностранного паспорта. Сервисные центры получили хороший бюджет для того, чтобы полностью завершить в июле месяце по всей стране замены старых МРЭО на новые э, сервисные центры. Э, Национальная гвардия получила тоже бюджет развития и достойный бюджет для того, чтобы продолжать динамику развития. Национальная полиция получила э, неплохой бюджет, я не сказал хороший, потому что э, по нашим расчетам нам не хватает для финансирования Национальной гвардии порядка 3 миллиардов гривен для того, чтобы обеспечить э, то, ту динамику. Э, изменение заработной платы, которые будут получать переподготовленные офицеры полиции. Но мы говорили на эту тему с премьер-министром, с ведущими депутатскими фракциями. Я думаю, что по ходу того, как будет развиваться бюджетный год, мы будем получать налоги, мы сможем корректировать эти вещи. Еще есть пограничники наши. Здесь тоже мы имеем бюджет развития, и здесь тоже имеем развитие в двух направлениях. Мотивация, заработная плата и профессиональное развитие. Практически пункты пропуска мы оснастили современными системами, которые напрямую интегрированы с системами Интерпол, Европол, э с нашими базами, чтобы наши границы не были проходным двором, а были границы, которые отсекают и преступников, и других людей. По всей системе Министерства внутренних дел, а это касается примерно 360 тысяч человек, которые так или иначе работают в этой системе, э мы имеем удовлетворительный бюджет, которым я в целом э удовлетворен.